Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшикшара. По традиции расскажем очень коротко о самых главных событиях выпуска. В день освобождения Кадорского ущелья в Минобороны обсудили вопросы укрепления обороноспособности и боевой готовности страны. Новый туристический маршрут открылся в Абхазии к небольшому православному храму Преображения Господня. Первая в Абхазии станция проката водных велосипедов открылась в столице под брендом «Абхазская волна». 18 лет назад, 12 августа 2008 года, вооруженные силы Абхазии полностью освободили верхнюю часть Кадорского ущелья от грузинских военных и вышли к границе с Грузией. В тот день была установлена юрисдикция Абхазии на всей территории страны и полностью восстановлена ее территориальная целостность. Операция по освобождению Кадорского ущелья была одним из эпизодов пятидневной августовской войны 2008 года. Она была разработана и осуществлена абхазскими военными. Специалисты военного дела в один голос утверждают, что успех Кадорской операции был в ее тщательной подготовке. Главная задача операции – избежать людских потерь, и этого удалось достичь. Пятидневная война в Южной Осетии имела значительные геополитические, экономические и иные последствия. И как следствие, 26 августа Россия официально признала Абхазию и Южную Осетию в качестве независимых государств. Значимость событий 18-летней давности, а также укрепление обороноспособности страны обсудили в Министерстве обороны. Ирена Бакателя знает подробности. Военнослужащих и гражданского персонала, приглашенные гости собраны. Заместитель министра обороны генерал-майор Бжалин. В честь даты установления юрисдикции Абхазии в верхней части Кадорского ущелья в Министерстве обороны прошла знаковая встреча. Министр обороны, ветераны Отечественной войны народа Абхазии, которые на сегодняшний день являются сотрудниками оборонного ведомства, и представители Общественной палаты обсудили важность и значимость этого события. Говорили и о безопасности в разрезе сегодняшних геополитических событий. Сегодня перед нами стоят новые вызовы. Мир вокруг нас стремительно меняется, и международная обстановка требует от нас максимальной бдительности, собранности и сплоченности. И именно здесь я хочу особенно подчеркнуть роль Общественной палаты и институтов гражданского общества. Армия и народ едины. Сильное государство опирается не только на крепкие вооруженные силы, но и на здоровую, патриотичную, активную гражданскую позицию общества. Наша общая задача – воспитывать молодежь на примерах истинного героизма наших отцов и дедов, беречь межнациональное согласие, укреплять стабильность и правопорядок внутри нашей страны. Участники встречи обсудили ключевые вопросы работы министерства, сделав акцент на призывной кампании и популяризации армейской службы. Не все хотят родители отпускать в армию. Если спросить меня, армия, может быть, сохранила жизнь моего второго сына. И именно 3 месяца армии, которые он прослужил у известного Сан Саныча и других офицеров, ему спасло жизнь, потому что он знал, как уберечься, как предохранить своих же товарищей и так далее, как в конце концов стрелять правильно, держать оружие. Стороны договорились сделать такой формат общения регулярным и совместными усилиями работать на благо республики. Ирена Богателя, Ахрамичпа, Абхазское телевидение. Премьер-министр Владимир Дылба поручил устранить нарушения закона, выявленные в ходе проверки Генпрокуратуры в сфере выделения земельных участков в прибрежной зоне. Уполномоченным органам также поручено улучшить правовое регулирование в вопросах предоставления и использования земельных участков, относящихся к категории особо ценных земель – прибрежные земли. Проверка проводилась на предмет соблюдения земельного градостроительного закона и закона о противодействии коррупции. Акт прокурорского реагирования удовлетворен в полном объеме, сообщает пресс-служба Генпрокуратуры.
Инструктор группы, во время похода которой в горах Гулрывского района погиб 15-летний подросток из Москвы, задержан. Как сообщил глава МВД Роберт Киут на пресс-конференции в АГДРК, группа въехала в Абхазию без уведомления профильных государственных структур о проведении мероприятия. По предварительной оценке организаторы допустили ряд нарушений. В отношении задержанного инструктора проводятся следственные мероприятия. Роберт Киут также рассказал о работе по борьбе с наркоманией, ситуации на дорогах в республике и ответил на ряд актуальных вопросов. Смотрите пресс-конференцию сразу после выпуска новостей. Поставки топлива продолжают осуществляться из Российской Федерации в рамках законтрактованных объемов. Однако в связи со сложившимися обстоятельствами, вызванными внешними факторами, автомобильного топлива недостаточно для нужд республики. В этой связи было принято решение о возможности поставки топлива из альтернативных источников. Об этом сообщили информагентству «Обснапресс» в правительстве на просьбу прокомментировать заявление премьер-министра Грузии о поставках топлива в Абхазию. Отмечается, что участникам топливного рынка удалось найти возможность осуществить поставку бензина с территории Грузии. Как известно, в послевоенные 90-е годы с территории Абхазии также осуществлялась поставка в Грузию. После долгого перерыва в Ткварчале возобновит работу городской рынок. Перезапуск торгового пространства реализуется по поручению президента Бадры Гунба и по инициативе главы районной администрации Германа Кочарава. После открытия посетители смогут приобрести здесь экологически чистые продукты от местных фермеров и ближе познакомиться с колоритом Ткварчала. Проект реализуется в рамках объявленного президентом Года села. 8 и 9 августа в Манагуа состоялся традиционный ежегодный летний культурно-гастрономический фестиваль, объединивший представителей более 40 стран. Страну души на мероприятии представило посольство Республики Абхазия в Республике Никарагуа. Гости фестиваля могли ознакомиться с историей, географией и культурным наследием нашей страны, а также продегустировать традиционные продукты абхазской кухни – сыр, аджику, чачу и национальный десерт акалмыш. Стенд Абхазии вызвал большой интерес у гостей и посетителей фестиваля, а также представителей дипломатического корпуса, аккредитованных в республике. В рамках презентации были представлены банкноты Банка Абхазии и образцы традиционного абхазского ремесленнического искусства. Завершился фестиваль показом традиционной одежды народов мира. Посольство Республики Абхазия представило комплекты традиционной мужской и женской абхазской национальной одежды. Стенд устанавливался силами сотрудников посольства. Мы традиционно размещаем там наши сувениры, образцы народного ремесленничества, различные фигурки из глины, которые делаются у нас в Абхазии. Мы их всех привозили из Абхазии. Также на дегустацию всем гостям фестиваля предлагались чача, вино, аджика с сыром. И в этом году мы также силами сотрудников посольства приготовили акалмыш, который, на удивление моему, очень понравился всем гостям. И у нас буквально там за несколько часов разобрали все запасы, которые мы приготовили. Также в стенде можно было прочитать и взять с собой брошюры с историей Абхазии, о ее географии, о ее культуре, который также вызывал интерес у посетителей, и очень быстро заканчивались все подготовленные материалы. Так как в фестивале представлено было более 40 государств, также нам было интересно походить, посмотреть, какие страны представлены. Например, напротив абхазского стенда стоял стенд Китая, соседствовала с нами Франция, чуть подальше стояла Россия, Венесуэла. Были представлены практически все страны Латинской Америки, такие как Боливия, Мексика, Бразилия, ну и множество других стран. Новый туристический маршрут открылся в Абхазии к храму Преображения Господня. Маршрут организован Министерством туризма и Абхазской православной церковью в рамках развития паломнического туризма. Небольшой одноглавый православный храм выполнен в традициях русской церковной архитектуры начала 20 века. Ежегодно его посещают тысячи паломников из Абхазии, России и других стран, чтобы поклониться святыням, помолиться и посетить места упокоения известных православных старцев. А Элита Арутюнян расскажет подробности.
Церковь Преображения Господня находится на Михайловском кладбище в селе Яштуха. Отсюда и обиходное название «на Михайловке». Храм построили примерно в 1915 году. В наши дни он представляет собой действующий приход Сухума-Абхазской епархии. Здесь регулярно совершаются божественная литургия, крещение и другие богослужения. Мы как раз говорим о том, что мы хотим развивать паломнический туризм в Абхазии. Он развит, но есть немножко это все хаотично. Сейчас же мы хотим придать этому всему какую-то централизованность. И для того, чтобы правда, историческая правда, ничего это не нарушалось, мы вот соглашение подписывали с Организацией православной миссии и Ассоциацией гидов и экскурсоводов Абхазии. И хотим это наладить вот системно, правильно, чтобы вся эта история работала. Главная задача – показать нашу древнюю историю, цивилизацию, показать правильность, преподнести правильно абхазское древнее христианство и рассказать о нем, и чтобы люди, которые сюда приезжали, получали правдивую информацию. В феврале этого года Министерство туризма, Абхазская православная церковь и Международный благотворительный фонд «Православная гуманитарная миссия» подписали соглашение по вопросам организации и развития паломнической деятельности, в том числе по развитию туристических маршрутов паломнических поездок в Республике Абхазия. Открытие маршрута – первый шаг в реализации соглашения. Новый объект, в котором можно остановиться, провести время. Если человек приедет с идеей посмотреть православные храмы Абхазии, приедет до нашего храма сегодняшнего, у него будет возможность переночевать именно на территории этого храма. Храм – один из наиболее почитаемых в республике. Он известен далеко за пределами нашей страны. Ежегодно сюда приезжает множество паломников из Абхазии, России и других стран поклониться святыням, помолиться и посетить места упокоения известных православных старцев. Настоятель храма Преображения Господня иерей Никита выразил надежду на возрождение паломничества. Вообще церковь живет на что? Церковь живет на пожертвования, на паломнической миссии и так далее, и так далее. Этого вот здесь не было. Паломническая миссия, сюда никто не заезжает. Вообще, вот в протяжении послевоенный период, как-то я старался, отец Виссарион даже со мной ходил, но, увы, к большому сожалению, не было. И это будет большое событие для меня. Я не нарадуюсь, что на самом деле лед как бы двинулся, да? Потому что кто-то придет, я уже показал, что-то я здесь делал, строил, еще много дел, хочу храм, должен вид тоже дать. Это, я считаю, очень такой важный и необходимый момент. Особую известность храм получил благодаря тому, что рядом с ним находятся могилы известных православных подвижников XX века. Храм продолжает оставаться важным духовным центром православной жизни Абхазии, объединяя прихожан и многочисленных паломников. Айлита Арутюнян, Алексей Агухава, Абхазское телевидение. Первая в Абхазии станция проката водных велосипедов открылась в столице под брендом «Абхазская волна». Водные велосипеды стали новым видом туристического досуга для жителей и гостей столицы. Они произведены в России специально для проката. Всего изготовлено 10 велосипедов с абхазским национальным орнаментом. Каждый велосипед оснащен спасательным жилетом, веслами и влагозащищенной сумкой для личных вещей. Отдельное направление проекта – рыболовный туризм. Репортаж Миланы Агарба. В Сухуми прошло открытие станции проката водных велосипедов от бренда «Абхазская волна», проекта победителя конкурса «Гостеприимная Абхазия» Леона Кварча. Прогулки на водных велосипедах – новый вид туристического досуга для жителей и гостей Абхазии. Леон Кварча поделился, что планирует масштабировать проект и в других районах. В следующем году мы планируем масштабировать этот проект на такие курортные регионы традиционные, как Гагра, Пицунда, Новый Афон, озеро Рица, Ачамчирский район, Гульрипский район. Помимо этого, планируется создание Ассоциации водно-велосипедного туризма Абхазии, под эгидой которой будет проведена совместно с Министерством туризма и Госкомитетом по молодежи и спорту первая в Абхазии велорегата, а также различные фестивали, соревнования с заплывами на данных велосапах.
10 велосипедов с национальным абхазским орнаментом по индивидуальному заказу, изготовленные с участием российских производителей, уже прибыли в Сухум. В настоящее время они проходят тестовую эксплуатацию. Каждый велосипед укомплектован полным набором снаряжения, обеспечивающим безопасный и комфортный отдых. В базовую комплектацию входят спасательные жилеты и весла. Для удобства пользователей на борту предусмотрены специальные влагозащищенные сумки для хранения личных вещей, документов и гаджетов во время водной прогулки. Как отметил исполняющий обязанности гендиректора АНО команды Абхазии Дмитрий Габеля, в октябре текущего года начнется второй этап конкурса «Гостеприимная Абхазия». В 2026 году, в начале октября, мы начинаем прием заявок на второй сезон конкурса «Гостеприимная Абхазия». Пользуясь случаем, я хотел бы отметить, что вот эти дни мы побывали во всех районах республики, и мы говорили с руководством района, говорили с активом и доносили тезис о том, что конкурс не может ограничиться, республиканский конкурс такого масштаба не может ограничиться только центром, только столицей Сухум. Вот мы хотим, чтобы и районы, и сельские территории участвовали в этом масштабном мероприятии, обращались к нам с идеями, с проектными инициативами, а далее мы бы проработали с ними и довели бы уже до эти инициативы до готового проекта. Одним из ярчайших проектов, реализованных сегодня в Абхазии, назвал абхазскую волну министр туризма Астамур Вогула. Для нас, уже местных жителей и гостей Абхазии, давно известно, что пляжная инфраструктура нашей страны развивается. Я думаю, что наши пляжи не уступают самым раскрученным и, скажем так, высокого уровня развитым курортам. И мы гордимся этим. И поэтому, когда что-то новое появляются, какие-то предложения новые для наших гостей и жителей, мне кажется, это очень правильное и хорошее направление. Мы как раз видим, что была культура САПов, которая появилась в Абхазии, а сегодня уже появляются вот велосапы. Люди, это в два в одном, люди могут как поправить свое здоровье, так и отдохнуть. Особенностью проекта является возможность использования водных велосипедов для реабилитации людей с инвалидностью. Для этого планируется заключать соответствующие соглашения с профильными санаториями и лечебными учреждениями. Таким образом, проект носит ярко выраженный характер социального предпринимательства. Милана Агарба, Раму Канки, Абхазское телевидение. С 15 августа в республике открывается сезон охоты. Согласно распоряжению Госкомитета по экологии и природопользованию, сезон продлится до 15 марта. Охота запрещена на все виды зверей и птиц, включенных в Красную книгу. Также запрещен отлов диких зверей и птиц для содержания в неволе и охота в особо охраняемых территориях. Для проведения законной охоты необходимо пройти регистрацию охотничьего оружия и иметь при себе охотничий билет и квитанцию об уплате госпошлины. В завершении выпуска расскажем о погоде. В четверг, 13 августа, в Абхазии ожидается жаркая погода, временами возможен дождь с грозой. Температура воздуха ночью 19-24, днем 26-31 градус тепла. Температура морской воды плюс 27 градусов. На этом информационный выпуск Амшакшара подошел к концу. Всего хорошего. До свидания.